Скоро же Пасха! Погнали готовить куличи! Ну что, берем 3 яйца, молоко, сахзам, рисовую муку, разрыхлитель, сливочное масло и хорошенечко перемешиваем. Получается тесто воздушное, как твои мечты о кубиках пресс. Разливаем по стаканчикам, добавляем орехи, цукаты, ну вот это все по настроению. Выпекаем. Вуаля, куличи готовы. Кстати, не переживай, они легко достаются из стаканчиков. Покрываем глазурью из маршмеллоу и посыпаем остатками после детей. Скорее готовьте, это очень вкусно. Ну а если Вася могет, то и вы сможете. Оставайся со мной, если хочешь еще больше простых и бомбических рецептов. Сохрани. По-любому пригодится.